Bonjour les amis, здравствуйте, друзья! В этом видео мы с вами разберем обращение господина Макрона, президента Франции, относительно карантина. Заявление было сделано 28 октября 2020 года. В этой речи есть много интересных выражений, которые будут полезны как начинающим, так и тем, у кого уже достаточно высокий уровень. Alors, c'est parti! Все начинается с обсуждения ситуации с пандемией во Франции. Слушаем. Alors, quelle est à cette heure la situation de notre épidémie? Quelle est à cette heure la situation de notre épidémie? Какова, какая есть, да? Какова на данный момент, дословно в этот час, à cette heure, какова на данный момент ситуация de notre épidémie, с нашей эпидемией, ну, да, она наша. Le virus circule en France à une vitesse que même les prévisions les plus pessimistes n'avaient pas anticipées. Вирус распространяется по всей Франции, глагол circuler, перемещаться, распространяться, à une vitesse, со скоростью, que même les prévisions les plus pessimistes, распространяется с такой скоростью, что даже самые пессимистические прогнозы этого не предвещали. Hier, 527 de nos compatriotes sont décédés du Covid-19. Hier, вчера, 527 de nos compatriotes, compatriotes это сограждане, sont décédés, умерли. Nous avons pris des mesures. Elles étaient déjà difficiles. Nous avons pris des mesures. Prendre des mesures, принимать меры. Alors, nous avons pris, passé composé, мы уже приняли. В том смысле, что мы уже приняли меры. Ils étaient déjà difficiles. Les mesures – это женский род, значит, про них мы скажем в женском роде. Elles étaient déjà difficiles. Они уже были достаточно тяжелые. Mais nous avons fait tout notre possible. Une fois encore, il faut avoir beaucoup d'humilité. Nous sommes tous, en Europe, surpris par l'évolution du virus. Une fois encore, снова, еще раз. Il faut, эта конструкция означает нужно, il faut avoir, нужно иметь. L'humilité – это смирение. Нужно иметь много смирения. Ну да, логично, для того, чтобы следовать этим правилам, нужно подчиняться и проявлять смирение. Nous sommes tous, мы все. Nous sommes tous surpris. Мы все удивлены. Nous sommes tous surpris. Certains pays, comme l'Espagne, l'Irlande, les Pays-Bas, ont pris plutôt des mesures plus dures que les nôtres. Certains pays, некоторые страны, comme, такие как, в этом контексте можем перевести comme, как такие как. L'Espagne, l'Irlande, les Pays-Bas, Испания, Ирландия, Нидерланды. On pris, plutôt, немного раньше, да, ранее, on pris des mesures plus dures, приняли меры более жесткие, que les nôtres, наши, que les nôtres, чем наши. Друзья, в этом видео я не переводила фразы полностью, только отдельные слова и выражения. А для того, чтобы хорошо их запомнить, вы могли бы оставить комментарий с полным переводом фраз из видео. Спасибо за просмотр!